Вторая часть нашего видео. Жвачки? Нет, лучше бы взял сухарики. Ну давай я тебя сниму, чтобы тебя хотя бы увидели. Кость, подними лицо на лампу немножко. Подними лицо немножко на лампу. Вон Костя на лицо. А вот наша кошка разгуливает. Так, как вам ее показать? Вот она бегает. Вы что, ничего там не видите? Да. Это наша масенькая, хорошенькая и красивенькая. Хорошенькая. Кость, подержи планшет. Давай это я себе в кармашек положу. Пойдем. Так. Достойно здесь какахки. Вот наш туалет. Вода грязная. Я покажу вам. Нижнюю. Вот. Вот. Сними ее в туалет. Вот она милая такая. О, видно. Ой, пойдем, я. Пойдем. Садись. Так. А где жвачка? Она у меня в кармашке. Нам нужно взять вкусное. Ну, выбрось. Костер главное снимать. Я в костер выброшу. Мамочка! Подходи к костру, близко, отойди. Здесь нечего играть. А, да.